Всем привет! Когда человек бодрый, как по сути и в часы нормального сна, мышцы мягкого неба и языка у человека остаются в тонусе, и за счет этого держат верхние дыхательные пути открытыми. Если эти мышцы будут находиться в расслабленном состоянии, то просвет дыхательных путей уменьшается, и вследствие чего воздух, который проходит там, частично блокируется. Делая вдох, корень языка и мягкое небо вместе со стенками расслабленной глотки начинают вибрировать, вследствие чего мы слышим звук, и воспринимается этот звук как храп. Обычно человек храпит, когда спит на спине, потому что мышцы находятся в расслабленном состоянии и приводит к тому, что рот человека открывается. Храпят как взрослые люди, так и дети. Чаще всего склонны к храпу мужчины и люди, имеющие лишний вес. Причин у храпа много. Это и заболевания глотки, носа, очень большое небо или язык, пониженный тонус мышц каркаса. Последняя причина может быть из-за возрастного изменения в организме, ожирения, приема алкоголя, злоупотребления спиртных напитков или курения. Любое снотворное имеет свойство расслаблять область шеи и головы. В результате храп может усилиться. Если вы храпите не постоянно, то от храпа вам может помочь влажная уборка перед сном. Воздух и влага благоприятно влияют на мембраны внутри носа и глотки. Уборка – это полезное дело, ведь она убивает множество микробов и убирает пыль, которая способна вызвать аллергию. Храп может быть реакцией на пыльцу, как аллергия в сезон цветения. Выберите себе правильную подушку, ведь любой перегиб шеи способствует усилению и возникновению храпа. Постарайтесь спать на ровной поверхности. Ученые разработали специальную маску из силикона, которую нужно накладывать перед сном. Ее подсоединяют к компрессору, он закачивает воздух под сильным давлением, и через несколько таких сеансов храп исчезает. Крайний случай – это поход к хирургу. После операции, которую делают лазером, безболезненно и эффективно вам уберут все дефекты носоглотки. Каждый год более 3000 человек в Америке умирает во сне. Причина – обструктивная остановка дыхания. Из-за храпа предприятия теряют около 70 миллиардов долларов за счет несчастных случаев и снижения уровня работоспособности рабочих. Обычный храп замечен примерно у 24% мужчин и 13% женщин. Большое количество семей стоит на грани развода, причиной которых тоже служит храп.